На 512-м заседании Совета Федерации в рамках часа субъекта Российской Федерации состоялась презентация Республики Ингушетия. Спикер Валентина Матвиенко отметила, что Ингушетия красивый, самобытный и колоритный регион. Край поистине удивительный. Глава Совета Федерации напомнила, что недавно республика отметила большой юбилей – 250 лет единения Ингушетии с Россией. А через 3 года предстоит еще одно важное для региона событие – 100 лет образования ингушской государственности. При этом Матвиенко считает важным говорить и о существующих проблемах. Учитывая, что Ингушетия – один из регионов-лидеров по рождаемости и темпам роста населения, на первый план выходят вопросы развития социальной инфраструктуры, подчеркнула она. Махмуд Али Калиматов поблагодарил за поддержку на федеральном уровне инициативу по празднованию в 2024 году столетия образования ингушской государственности. Отметил, социально-экономическое положение в Ингушетии в целом стабильное. Например, за январь-август этого года по сравнению с аналогичным периодом прошлого года на 8,3% вырос объем продукции сельхозпроизводства. Это второе место по СКФО. По темпам роста производства продуктов животноводства регион занимает лидирующее место среди субъектов СКФО. Значительную роль во всем этом сыграла реализация нацпроектов как мощного инструмента поддержки со стороны федерального центра, отметил глава Ингушетии. Если в рамках реализации нацпроекта в других регионах социальная инфраструктура совершенствуется, то в нашей республике она создается. Соответственно, у нас существует ряд вопросов и проблем, связанных с нехваткой объектов социальной направленности. Республика Ингушетия в части развития ее идет стабильно. У нас достаточно большой доход бюджета в 2021 году более 19%. И исполнение республиканского бюджета налоговых и налоговых доходов более 61%. Количество крупных действующих предприятий у нас 5 действующих и 11 мы планируем в последующем ввести в этом году, в крайнем случае на следующий год. Основную проблему – это безработица. Это более 2500 мест рабочих. Это очень важно. В последующие годы мы хотим эту цифру довести, я думаю, до 15 тысяч, 14-15 тысяч. И это реальные предприятия, реальные рабочие места, реальная продукция. То есть я подчеркиваю, потому что много составляющих есть коррупционные во всех этих сферах. Мы с ней не просто боремся, а всегда занимаемся, чтобы ее хотя бы уменьшить. Лучше инвестиционная привлекательность. У нас инвестиционных портфелей насчитывается более 40 проектов, в том числе и 10 в сельском хозяйстве. Мы разработали модель экономического развития, которую предстоит защитить перед правительством Российской Федерации. В ее рамках планируется создание тех 14-15 тысяч рабочих мест, и мы будем ее защищать в ближайшее время на правительстве Российской Федерации. Особую роль в развитии играют национальные проекты, указом президента, которые определены, и за их реализацией наблюдают и парламент, и федеральные ведомства, и, естественно, мы сами всегда держим это на контроле. В текущем году завершение более 80 мероприятий, это почти на 12 миллиардов рублей. Уважаемая Валентина Ивановна, вместе с тем в республике существует ряд острых проблем, существенно сдерживающих развитие решений, которых невозможно без вашей поддержки и поддержки федерального центра. Бюджет составлял долг 11 миллиардов 800 миллионов. Мы экономией, даже около 900 миллионов сэкономили на торгах, то есть взяли под контроль всю финансовую составляющую. Кроме того, некоторые социальные выплаты перевели их на карточки, и у нас сразу десятки, можно сказать, тысячами снизились те выплаты, которые, понимается, не совсем были корректны, мягко говоря. И в этом плане мы 6,6 миллиардов сэкономили. И у нас осталась та сумма, которая нам немножко не под силу. И к нам применена мера бюджетного принуждения. Естественно, мы не можем регулировать финансовые наши возможности, даже если они у нас есть. Уважаемый Махмуд Али Макшарипович, уважаемый Магомед Умарович, уважаемые представители руководства Ингушетии, коллеги,
Прежде всего хочу еще раз сердечно поприветствовать делегацию Республики Ингушетия в Совете Федерации и поблагодарить, уважаемый Махмуд Али Макшарипович, вашу команду за содержательные доклады, за яркую культурную программу и познавательную выставку. Мы в очередной раз убедились, насколько у вас красивый, самобытный, колоритный регион. Думаю, каждый, кто побывал на вашей земле, я в их числе, согласится, что Республика Ингушетия – край поистине удивительный. Его жители по праву могут гордиться ратными трудовыми подвигами предков, богатыми, уходящими вглубь веков традициями и настоящим горским характером. Совсем недавно, в прошлом году, республика отметила большой юбилей – 250 лет единения Ингушетии с Россией. А через 3 года предстоит еще одно важное для региона событие – 100 лет образования республики. Я абсолютно убеждена, что такие памятные даты должны служить не только напоминанием о славных страницах истории, но и придавать импульс более динамичному развитию региона. Думаю, что проведение Дней Республики Ингушетия в Совете Федерации также будет этому активно способствовать. Мы видим, коллеги, из доклада главы республики, председателя парламента, что ситуация в экономике республики постепенно меняется к лучшему. Сегодня уже были отмечены позитивные показатели и в строительстве, в животноводстве, в развитии агропромышленного комплекса. Постепенно стабилизируется ситуация в финансово-бюджетной сфере, улучшается собираемость налогов. Это важный шаг к финансовой самостоятельности региона, курс на достижение которого взяло руководство Ингушетии. Уровень газификации в регионе один из самых высоких в стране, и началась программа по догазификации, которая правительством создана по поручению президента оставшихся домохозяйств. Спрос на нее большой, поэтому просила бы руководство республики обратить внимание, правильно организовать эту работу. Во всех школах обеспечено горячее питание для детей. Эти и другие достижения республики – это результат напряженного труда жителей Ингушетии, ее руководства, показатель эффективности работы региональной команды. И главное условие для дальнейшего успешного экономического и социального развития – это, безусловно, сохранение социальной и политической стабильности в Ингушетии. При этом важно, что вы открыто говорите и о существующих проблемах. Проблем в Ингушетии, конечно, много. Они имеют такой накопленный, я бы сказала, характер. В одночасье их все не решить. Прежде всего, учитывая, что Ингушетия один из регионов лидеров по рождаемости и темпам роста населения, наверное, не все знают, что коэффициент рождаемости в Ингушетии по итогам прошлого года составил 12,9 на 1000 человек населения. Это второе место в России. Так вот, учитывая это лидерство, на первый план выходят, конечно, вопросы развития социальной инфраструктуры, о чем говорил в своем докладе глава республики. Несмотря на активное строительство детских садов, школ, их по-прежнему серьезно не хватает. Много школ, не буду называть цифры, но работают 2 смены, и сохраняется очередь в детские сады для детишек от года до 7 лет. Особенно, кроме того, жители республики, особенно в сельской местности, нуждаются в спортивных объектах, учреждениях культуры. Не менее пристального внимания заслуживает развитие системы здравоохранения. Знаю, что регион активно включился в программу модернизации первичного звена. Медучреждения постепенно оснащаются новым современным оборудованием, высокопроходимым санитарным транспортом, что особенно важно для горных районов. В то же время для региона жизненно необходимо увеличение больничных, амбулаторно-поликлинических мощностей. Этот вопрос должен оставаться безусловным приоритетом для власти. Надо, чтобы медицинская помощь была доступна для всех жителей республики, как в городе, так и в сельских территориях.
Безусловно, с инфраструктурными вопросами неразрывно связаны вопросы подведения коммуникации. Речь идет о бесперебойном энерго- и водоснабжении, расширении транспортной сети и так далее. Без решения улучшения качества инфраструктуры, энерго-, водоснабжения, водоотведения, теплоснабжения, конечно, говорить об инвестиционном развитии республики крайне сложно. Знаю, что есть и конкретные просьбы в части развития железнодорожного транспорта. Учитывая, что сегодня в Совете Федерации проходит день РЖД, у вас есть хороший шанс, я обращаюсь к руководству республики, с РЖД сверить часы и договориться о совместной работе. Отдельно, коллеги, хотела бы остановиться на проблеме безработицы и теневой занятости. Пока, к сожалению, этот вопрос для региона стоит очень остро. Безработица, несмотря на постепенное снижение, все-таки остается одной из самых высоких в России. При этом доходы населения остаются на пока низком уровне. Пандемия только усугубила это положение. Махмуд Алиев Макшарипович уже отметил инициативы, которые планируется реализовать в республике в плане увеличения количества рабочих мест, и все остальные проекты рассматриваются через призму создания новых рабочих мест. Это правильный подход, он себя оправдывает, но, учитывая сложную ситуацию в регионе, конечно, нужно действовать активнее. Одним из востребованных направлений здесь может быть развитие, в том числе сферы туризма. Руководство обращает уже на это внимание. Действительно, в Ингушетии есть на что посмотреть, что увидеть. Сотни объектов культурного наследия, знаменитые средневековые башни, заповедники, горы, реки, водопады и в дополнение ко всему и комфортный климат. Поэтому я призываю вас развивать туристические маршруты, создавать инфраструктуру, более активно продвигать позитивный гостеприимный имидж республики. К слову, мы в Совете Федерации постоянно напоминаем регионам о том, как важно популяризировать свои местные бренды. И хочу отметить, что буквально на днях, как уже говорила об этом Лилия Салаватовна Гумерова, завершился национальный конкурс «Вкусы России». Его уже второй год подряд проводит Министерство сельского хозяйства. И Ингушетия на нем очень ярко презентовала дух халтам. Это такое мясо с галушками, я его пробовала, очень вкусно. Халву, шоколад, магаз. Мне кажется, так красиво все это было подано, что теперь все захотят к вам приехать, все это попробовать. Это тоже составляющая туристической привлекательности. Коллеги, пространство для креатива у вас колоссальное. Есть все шансы, чтобы стать настоящим центром притяжения для туристов.